Итак, мы разожгли, собственно, огонь, и теперь мы видим, как он прекрасно горит, и температура, собственно, поднимается постоянно. При этом заслонка со 100% уже сдвинулась на 90%, поскольку процесс первоначального розжига уже произошел. И дальше уже идет стабильное горение, как вы видите, да, то есть райзинг, то есть уже как бы это возгорание такое уже серьезное, то есть это не розжиг, а уже горение. Вот. Дальше слайдер, собственно, ну, то есть задвижка подачи воздуха будет дальше чуть-чуть закрываться, когда огонь уже будет гореть достаточно мощно. И после этого, когда, собственно, процесс горения перейдет на следующий этап, то система подаст нам специальный сигнал, что мы можем подложить еще дров. Но это произойдет достаточно через некоторое продолжительное достаточно время, поэтому в одном видео это невозможно объединить. Прошло полчаса с момента розжига. Видите, огонь горит прекрасно. Те самые три полена так и горят. При этом, как вы видите, стекла чистые, никакого задымления, ничего нет. При этом температура, она достигла максимально 184 градусов, сейчас она где-то стабилизировалась около 180. И скоро уже будет тот самый диапазон, когда нужно будет подкладывать следующую партию дров. Но я не знаю, будем ли мы это делать. Возможно, что мы на этом и закончим. Собственно, все видите сами. Шпартерм – это качество, чистое горение, технологии. Все, как мы и говорили изначально.